Ну вот, делаем Chevrolet Aveo. Разбили бампер. Бампер мы уже сняли. Вот, оторвали. Оторвали вот такой кусочек. Будем паять. Все увидите, все будет. Ну вот, бампер мы запаяли. Подзачистили. Сейчас будем шпаклевать. Ну вот, бампер мы зашпаклевали. Перетерли. Сейчас будем грунтовать. Ну вот, приступаем грунтовать. Загрунтовали бампер, перетерли, подготовили под покраску. Параллельно мы решили сделать покрасить ящик под инструмент.
Конечный результат. Вот, поставили мы бампер.